Привет, друзья мои! С вами, как обычно, Макс. Сегодня приготовим шашлык в домашних условиях. Шашлык у нас будет из курицы. Для этого нам понадобится готовленное филе без кости, лук репчатый. Для маринада нам понадобится пенного 0,5 светлое, перец душистый, соль и орегано. Филе нарезаем небольшими кусочками. Добавляем соль, перец, орегано. Лук нарезаем дольками. Заливаем пенным. И перемешаем. Накрываем и убираем в холодильник. Approximately 10 hours later. Так, наша курица замариновалась. Поочередно насаживаем куриное филе, лук. Готовить будем на электрогриле. А также можно приготовить в сковороде, в духовке, если есть электрошашлычница, любой доступный для вас способ. Наливаем подсолнечное масло и размазываем по грильнице. Разогреваем грильницу. Укладываем шашлык. Накрываем и готовим до готовности. Да ну нахуй! Переворачиваем. Так, еще один разочек перевернем. Еще пару минут. И шашлык будет готов. Так, все, шашлык наш готов. Снимаем тарелочку. К нашему шашлыку мы приготовим гарнир. Для гарнира будем использовать картофель. Очищаем и нарезаем дольками. Выкладываем, обсушиваем, наливаем, поджигаем, разогреваем, посыпаем, жарим, снимаем, солью посыпаем, перемешиваем и подаем. Все, наш шашлычок готов с картошечкой. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, делитесь с друзьями. Всем до скорых встреч в новых видео.